Привет, друзья! С вами я, Евгения, и наш канал Семейный Хендмейд. Как и обещала в прошлом видео, сегодня я покажу вам, как сделать очаровательных котиков. Делать их мы будем из яичных лотков в моей авторской технике глиняная шпатлевка. Такие игрушки могут служить как елочными украшениями, так и просто очень милыми подвесками. То есть котят можно повесить на дверную ручку или на зеркало в машину. Игрушки получаются очень легкими и достаточно прочными. Они твердые на ощупь и больше всего похожи на глиняные изделия. Не будем больше тянуть, давайте приступим к работе. В первую очередь нам понадобятся яичные лотки. Отрезаем у них крышки. Именно крышки нам сегодня и понадобятся. А что можно сделать с нижней частью лотка, вы можете посмотреть в других моих мастер-классах. Идей уже накопилось немало. Снимаем все этикетки и постарайтесь сделать это достаточно тщательно, иначе остатки бумаги могут помешать вам в процессе работы. Дальше нам понадобятся шаблоны. Их я, как и всегда, прикрепила в описании под этим видео. Шаблоны скачиваем, распечатываем, вырезаем и переносим на яичные лотки. Все игрушки будут состоять из двух деталей, поэтому каждый шаблон переносим на яичные лотки по 2 раза. И делаем их зеркально отраженными. То есть сначала обводим шаблон с одной стороны, затем шаблон переворачиваем и обводим его еще раз. Теперь все детали нужно аккуратно вырезать и сложить парами. Берем нитку с иголкой и начинаем сшивать две детали игрушки вместе. Я сшиваю вручную швом через край. Но можно воспользоваться и швейной машинкой, а также можно попробовать склеить детальки термопистолетом. Начинать сшивать игрушку нужно с самого ровного места, так как дальше мы будем набивать ее синтепухом. Прошиваем котика по кругу и не доходим до места начала сшивания примерно 2-3 сантиметра. Берем синтепух или холофайбер или обычную вату и аккуратно, чтобы не порвать игрушку, набиваем ее до такого слегка пухленького состояния. То есть у котиков должен получиться небольшой объем примерно по центру. Набивать ушки, лапки, хвостики, то есть какие-то мелкие детали, даже и не пытайтесь, это нам не нужно. Заполнять игрушки синтепухом удобнее не пальцами, а ножницами или палочкой. Когда котики приобретут нужный объем, отверстие для набивки нужно зашить. Раньше в такие игрушки я сразу вшивала петельку для подвеса. И в прошлых видео этот момент я вам уже показывала. Но в этот раз я решила сделать отверстие с помощью люверсов. Результат, кстати, мне очень понравился. Но если у вас люверсов нет, то вшивайте петельку. С ними игрушки тоже смотрятся очень хорошо. Чтобы убрать торчащие ворсинки синтепуха, аккуратно проходимся по краю игрушки зажигалкой. Можно это сделать и над свечой, но будьте втройне аккуратнее, чтобы не сжечь все нитки. Заготовки игрушек готовы, можно переходить к следующему этапу работы – превращение бумажных игрушек в глиняные.
Для этого этапа нам понадобится любая самоотвердевающая на воздухе масса для лепки или глина, которая хорошо растворяется в воде. Мне больше всего для этой техники нравится использовать глину Scalp Dry. В этот раз она у меня белая, но на самом деле цвет значения не имеет. Глину можно использовать даже засохшую, просто растворяться она будет чуть дольше. Итак, берем глину и емкость, в которой будем ее растворять. Так как у меня глина свежая, я разрезала ее на кусочки и заполнила ими контейнер. Если вы возьмете засохшую глину, то емкость подбирайте под размер вашего кусочка. Заливаем глину обычной водой и оставляем на несколько часов. Я обычно оставляю на ночь. Теперь берем плоскую синтетическую кисть, лучше брать средней жесткости, и начинаем глину как следует размешивать. Конечно, за это время кусочки глины полностью не растворились, но это не страшно. Нам нужно получить массу по консистенции, похожую на густую сметану. Остальная глина в процессе работы дорастворится. Берем заготовки наших игрушек и начинаем покрывать их получившейся массой. Массу наносим кисточкой, сначала с одной стороны, даем ей высохнуть, потом наносим массу с другой стороны и так с промежуточной просушкой наносим на каждую сторону от 4 до 6 слоев. Сушу игрушки я на батарее, самый первый слой сохнет примерно 20-30 минут, остальные слои высыхают за минут 10 максимум. Постепенно масса начинает густеть. Ее нужно периодически перемешивать и разводить водой до нужной вам консистенции. Вначале удобнее работать более жидкой массой, чтобы она хорошо пропитала заготовки, а завершающие слои лучше наносить массой погуще. Так слой получится потолще. Теперь берем пилочку для ногтей или наждачную бумагу и немного шлифуем поверхность игрушек. Особое внимание уделяйте торцам. Их нужно сгладить и убрать все наплывы и бугорки. Доводить до идеальной гладкости не нужно. Если где-то начали торчать нитки, берем зажигалку и аккуратно их опаляем. Влажной тряпочкой протираем все заготовки от пыли и снова возвращаемся к массе. Наносим еще по 2-3 слоя с каждой стороны с промежуточной просушкой. И снова немного шлифуем. Шилом аккуратно прочищаем отверстие для подвеса. И переходим к грунтовке. Можно использовать акриловый грунт. Я же использую вот такую белую фасадную акриловую краску. Она матовая и достаточно прочная после высыхания. И в отличие от многих грунтов не образует пленку. Грунтуем игрушки кистью в 1 или 2 слоя. После того, как грунт высох, берем простой карандаш и делаем набросок каждой игрушки. На карандаш сильно не нажимайте, иначе он может остаться виден даже сквозь краску, особенно если краска каких-то светлых цветов. Конечно, если вы уверены в своих навыках рисования, то набросок можно не делать. Я же предпочитаю наметить хотя бы мордочку. Так я буду уверена, что глазки расположены более-менее ровно, да и в целом образ для меня становится более понятным. Но вам никто не запрещает по ходу раскрашивания изменять какие-то детали. Совсем не обязательно четко следовать первоначальному плану. Некоторые мои котики в итоге немного видоизменились. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas.
вся подготовительная работа сделана и можно переходить к росписи. Раскрашиваю я, как и всегда, акриловыми красками. Цветовую гамму выбирайте на свой вкус. В прошлых видео я достаточно подробно рассказывала, как и что раскрашивать, давала советы и делилась своим опытом. Поэтому сегодня этот этап работы я озвучивать не буду. Но если у вас возникнут какие-то вопросы, то смело задавайте их в комментариях, и я постараюсь вам всем ответить. Ну а если вы до сих пор смотрите мои видео без подписки, то сейчас самое время подписаться. И не забудьте нажать на колокольчик. Так вы точно не пропустите мои новые мастер-классы. А еще мне будет очень приятно, если вы поставите лайк этому видео и напишите какой-то комментарий.
После того, как котики будут раскрашены, их желательно покрыть глянцевым или матовым акриловым лаком. Наши игрушки готовы, и их можно повесить на елку. Друзья, я поздравляю вас всех с наступающим новым 2023 годом и желаю, чтобы дикий, опасный и агрессивный тигр превратился в доброго, мурчащего и ласкового кота. Пусть все плохое останется в этом году, а следующий год подарит нам надежду, мир и любовь. Спасибо, что вы были со мной в этом году, вдохновляли меня, поддерживали и писали столько приятных комментариев. Надеюсь, что в следующем году мы с вами будем видеться чаще, и мои видео будут радовать вас еще больше. Люблю вас всех и обнимаю. До скорой встречи. Пока-пока.